Эвакуация. Туда где-то 5 минут прошел, вон, прям ветки трясутся. Вот 5 минут прошел, вон все засыпало, чисто все. Вон машины уже нету. Вон там шоссе уже не видно. Так что рекомендую выезжать из Харькова. А если хочете нормально погулять, оставайтесь в Харькове. До Львова давит. Здесь горка, с ума можно сойти. Вон кормушка даже. Смотри, трясется. Ни одной птицы нету. Вон засыпало, плюс еще. Где? Вон засыпало, вон ту штукинцу засыпало. Вообще ее не видно. Практически. Горку почти засыпало. Тоже не видно. Вон все, пол чистый. Просто-напросто. Чистый пол. Вот, ничего нету. Ничего. Только 2 машины, горка и какой-то пацан на ледянке. Абсолютно все засыпало. И деревья, и он горку, песочницу, прыгалку, кормушку и всякое такое. Больше ничего нету. Ну, какой снег на секунду. Плюс еще этот. Вот если видите, вон шоссе там есть. Его почти не видно, то из-за снега. Вот это все снег. Если вы видите вот эти маленькие капельки, которые летят, это чисто снег. И он везде. Видите моргание, то снег. И очень крупный. Приблизительно, вот, какой я встречал, он был вот такой. Вот такой он был. А если плюс еще вверх навести, то ужас. Так что, пацаны, не рекомендую выходить гулять. Вон кто-то нагулялся, все, уже домой идет. 5 минут погулял и все. Ладно, всем пока, это я, Ваня.